Хотелось бы, наверное, все таки красоту в мир нести. Каким образом ты Просто, можешь это делать? наверно, просто являть собой. Когда окружающие видят что-то прекрасное перед собой, они воодушевляются и вдохновляются. Это само происходит. Даже не нужно ничего делать, в общем-то. Они просто видят что-то хорошее и красивое и радуются. И это само их уже, м, вдохновляет на какие-то мысли, идеи, действия. Так просто являть собой. Помнишь, ты мне говорила, что ты вначале у тебя была как вот этот внутренний потенциал большой, и тебе нужно было что-то как выговаривать, людям рассказывать, это показывать. Ты Мгм. это даже делала как бы, ну, без спроса, и тебе в ответ прилетало. Мгм. А вот это не есть ли вот этот твой потенциал, и это именно излучение вот этой вот просто красоты, чтобы оно само меняло мир, и люди сами менялись? Стало намного эффективнее. И я это наблюдала за тем, как это работает. Мгм. Как люди смотрят на меня, и просто, достаточно было просто побывать в поле человека, как я видела, как это уже на него действует и меняет его. И меняет его образ мышления и взгляд на жизнь. И вдруг он понимал, что может быть же иначе, оказывается, Мгм. что вообще может быть что-то иное. И это намного больше вдохновляло их, чем какие-либо слова. Рассмотри механизм, как это работает. Как я просто стою, и оно похоже, как в сказке "Аленький цветочек". Вот он растет, и из него такая пульсация изнутри вот идет, и свет такой в окружающее пространство исходит, и и он от этого красивый. Люди им любуются. И не нужно его сливать при этом или пытаться как-то приукрасить. Просто от одного этого света уже становится хорошо и спокойно на душе. Мгм. Примерно, наверное, так же. Хорошая положительная энергия, она заряжает людей Мгм. и даёт им тоже чувство наполненности. И это включает в них ту же самую красоту, которая скрыта в них самих. То есть и их внутренняя красота позволяет увидеть эту красоту. И их красота включается тоже. М? Они видят себя, и жизнь их становится более. Можно это назвать механизм обхода эго? Понимаешь, о чем я? Наверное, я понимаю примерно, о чем идет речь. Мгм. Эго сосредоточено на самом себе, а здесь получается, что, исходя изнутри, позволяешь же быть себе самим собой, и это работает на других. И это происходит не самолюбование, а я вижу, как я начинаю любоваться другими людьми, которые любуются мной. Словно они загораются в этот момент, когда видят, мою внутреннюю энергию и соприкасаются с ней, это их зажигает. И они включаются в этот момент тоже Мгм. и становятся красивыми в этот момент. Это как, взаимообратный процесс, что ли. Мгм. Но только я не обуславливаюсь с кем-либо, я просто как бы показываю и рассказываю, и как может быть это все. Но не с целью кому-то что-то донести, Мгм. не с целью кого-то чему-то научить. А просто вот говорят, грубо говоря, миру там: "Посмотри, как может быть красиво". Можно же просто быть красивым и все. Я здесь еще Но по поводу люди. эго, когда говорил, да, я еще обозначил эго, получается, как бы самого человека. А человеку трудно принять, да, если ты, когда ему говоришь как совет или еще что-то, у него вот этот внутренний эго тоже включается. И никак это непринятие идет, да? Я А, же а, сам все умею, я же сам да, все могу. да. А здесь, получается, когда ты просто показываешь это и излучаешь, то, получается, у него, самого человека, у принимающей стороны, не включается механизм эго. Он просто как бы зажигается внутри, да,
И получается, что это вроде как бы изнутри, из него самого вот эта вот идея Как будто бы он сам родилась. до этого дошел. Да, как будто сам дошел. И получается, что вот эта синергия такая начинает в мире как, ну, разрастаться, да. Один человек излучает, второй подхватил, и оно начинает работать. В массы идти. Мгм. Что ты сейчас чувствуешь? Как ты вообще себя чувствуешь после этих осознаний? Спокойнее. Мгм. Я и так уже это понимала примерно, что вот именно вот это и вот так это должно, наверное, выглядеть. Мгм. Потому что все, что связано со словами все таки и с разговорами, я наблюдаю со стороны, как люди пытаются учить других, и я вижу, как это не работает, как это все бестолково происходит. И толку от этого никогда не происходит. Люди закрываются, убегают. Э, да я сам все умею, там, пытаюсь при своей правде остаться. У каждого своя правда, и пусть она будет. Она тоже имеет право место быть. Мгм. А что именно просто вот чем спокойнее я являюсь, чем спокойнее становится моя жизнь, у меня и всё складываться начинает, и люди вокруг меня начинают, как-то спокойнее жить и притягиваться, и все хотят со мной сразу общаться. Мгм.